У Адама Абадиева полностью парализован опорно-двигательный аппарат. В 2008 году он попал в аварию при исполнении служебных обязанностей. На тот момент ему было всего 25. С тех пор прошло 10 лет, и о подъеме с кровати, да и обычных прогулках пришлось забыть. Руководитель организации ветерана боевых действий Беслан Илиев уверен, что многофункциональная кровать способна разогреть его сосуды и мышечную систему. А значит, шанс встать на ноги еще есть. Несколько изделий Абадиева. Я инвалид первой группы, военнослужащий 126-го полка, с преисполнением травмы уж. Цандачи он я организация ветеран боевых действий. Он несколько изделий для того, чтобы действительно пошло на улучшение его. Также вместе с многофункциональной кроватью Адаму Абадиеву подарили матрас, пищевые зонды и тренажер, которые, несомненно, смогут облегчить ему жизнь. Функциональная кровать для того, чтобы на этой кровати можно было ему лежать, искупать его, питание для него сделать. А для того, чтобы питание уже до электронных зондов, уже является и многофункциональный кровать шалабар для массажа. Многофункциональная кровать, на ней он будет лежать, его тело будет массажировать согласно заданной программе уже кровать без. Тренажере эльбрусяхажи. Уже когда он выйдет дальше, андали, он машина как долочи на этой тренажерцане, что мышцы разрабатывать возможно гицен. Да, надувной матрас бы против лежного яса хамаш дух биша башнаха. Сходится же специальный матрас будет цембейта. Из матраса еще выжа улчаны санхобош. Из матраса бы цех матраса бы для того, чтобы купание, когда будет происходить, во время купания колбехкаш. Ера бы зонтаж вот из бруси. Щемали хамы, тахана комплексно хаитавится же, чтобы дальше андали потихоньку на улучшение зогош. Вообще из метола ичуден танцайтлашиды, поэтому новая кровать имеет массу преимуществ: подъем, массаж и перераспределение давления. В ней можно без проблем искупать больного. Теперь для родственников уход за больным намного упростится. Всего же с начала года общественная организация ветерана боевых действий обеспечили электроколясками около 15 инвалидов. Навестить своего товарища пришел и Муса Костоев. Он еще в 97-м вместе с коллегами отразил нападение на пост Кавказ, за что удостоился ордена за мужество. Инвалид я Адаму мету я бахбанси республик банси ши дарой айла улуштак биет со болба самот ки докбол за инвалид со орден шо сей вош винучи болгоча ему хамажин хутто та я махбанси что дарой айла нагдат. Таких историй о героизме в истории ингушского народа немало. Сотрудники правоохранительных органов защищали республику в самые тяжелые времена. Поэтому за короткий период Ингушетия приобрела совершенно другой облик. По-другому стали жить и сами люди. Ветераны боевых действий призывают не нарушать стабильность. Обстановка в Ингушетии за последние годы заметно изменилась. Если раньше взрывы и убийства сотрудников правоохранительных органов происходили чуть ли не каждый день, то сегодня Ингушетия в лидерах среди субъектов России по безопасности. Теперь важно сохранить мир и стабильность, которые дались слишком большой ценой. Жаредат Хулухоева, Адам Гулуев, Адам Далаков, Новости 24.